песни – всего лишь истории, положенные на музыку. Песни, написанные мною. Истории из моей жизни. Каждое испытание, каждое сомнение, каждая улыбка, каждая печаль – это мелодии моих воспоминаний. Это истории, рассказанные музыкой. Жолин, тащи сюда свою милую тощую попку и спой со мной. Жолин, Жолин, Жолин. Какая вы красавица. Эти глаза способны превратить мужчину в соляной столб. Думаю, пришла пора вывести тебя в свет. Я знаю классное место. Я поняла, что надо продолжать жить, найти то, что делает тебя счастливой. Я стою здесь, перед лицом любви, которую не заслуживаю, и молю дать мне мужество быть достойной этого дара. Что ж, за новое начало. Сделайте вид, что нравитесь друг другу. Мы платим вам за снимки, а не за комментарии. А вы все такие красивые, должен признаться. Ты преступник. Так говорят. А что говоришь ты? Руки вверх. Женщины не получают таких дел. Я должна его выиграть для них. Должна выиграть для себя. Ты вернешься? Ты там? Скажи мне, пожалуйста. Давай прокатимся до Шугар-Хилл. Какой же ты милашка. Песни, которые пройдут проверку временем, должны идти от сердца.